зрителей, сейчас я хочу слышать ваши мнения. И для этого я приглашу заместительный ректор Богданович Игорь Петрович, наш дорогой, очень драгоценный человек, наш куратор Гушина Людмила Николаевна и заместительные деканы факультета университета Ушашиса Лемешевская Зоя Петровна и наш декан Александр Александрович Стенко. Пожалуйста, на стене, чтобы сказать ваше мнение про наш концерт. Добрый вечер. Прежде всего, мне хотелось бы от имени ректора, себя лично, от администрации, что многочисленного коллектива сотрудников сказать большое спасибо нашим студентам за приглашение на их праздник, за то, с каким талантом они сегодня организовали свой концерт. А также мне хотелось, так сказать, поблагодарить всех студентов и тех, кто помогал им организовать этот праздник. И преподавателей, и спонсоров, всех, которые сегодня подарили нам этот вечер. I suppose that you've understood what Игорь Петрович has just said. And he, first of all, he also sent you the best words on behalf of the rector of our university, who really was here and enjoyed a lot the concert. That we suppose that all the guests, all spectacles here, that really enjoyed the concert. And we thank you very much for this really great performance, great event, where you demonstrated your talents. Thank you very much. That is, thank you all the students and of course their representatives of the company recruited them. Thank you very much. These were the words of our vice-rector and the rector of the university. Пока я сидел в зале, сложился маленький пазл. Сейчас объясню, в чем дело. Значит, у меня дочь рыба. Немножко о гороскопе, да? Значит, жена овен. Внучка лев. Согласно легенде Шри-Ланки, Новый год у них наступает, когда солнце из дома рыб переходит в дом овна. Новый год, как и для нас, так и для жителей Шри-Ланки, это что-то новое, это рождение новой жизни, это новая учеба, это новый урожай, это новое счастье. Поэтому, когда из дома рыбы моей дочки приезжает моя внучка, мое солнце в дом овна, у нас счастье. Поэтому мне хотелось бы в Новый год студентам Шри-Ланки, которые сегодня находятся далеко-далеко от своей родины, и им здесь, может быть, скучно бывает, пожелать счастья, пожелать им здоровья и пожелать им успешной учебы, чтобы у них всегда все было очень-очень-очень хорошо. С праздником вас, ребята! Remembered the legend of Sri Lanka because of the new year which Sri Lankan students celebrated yesterday, and that's why we of course congratulate you with new year, and usually as we wish be happy and wealthy, because new year is always the beginning of new things, something good and happiness. Yeah.
And now the word was given to Alexander Alexandrovich, our dean. Good evening, dear students, dear guests. Yeah, it's a pity that Prince was not introduced in the beginning. Otherwise, the story can be a little bit different and can be under the party control of the dean's office. But as best, yeah, we will do this. Yeah, don't worry. Next time. And if honestly, wonderful performance. Yeah, we waited this for about 3 years and waited not for nothing. Yeah, you show how you are talented. And here we are all our students who are really good in studies and find time, to represent culture, traditions, to enjoy us. Yeah, that is why we think really that only those people can be good in profession, in studies, who can find time as for studies, as for family, as for sports, and so on. We wish you to be healthy, first of all, to be good in studies, and we really proud of you, faculty of foreign students. Thank you. And being a curator of Sri Lankan community, I'm very pleased to be, because I love you very much. I suppose you are the best, and really today you confirmed and showed that you are rather talented, and people who can rest well, of course, can work rather well and hard. And that's why we hope that you yet demonstrate your best results in studies. And you showed that you love your country very much. That is wonderful. But we hope that you will love our country and our university as well. And then maybe in a year or in 2 years, we'll watch the continuation, as the dean told, the continuation of the story of with the prince. We supposed only been at the preparatory course, yeah? And then he will be the student and then the graduate. So I hope that Sri Lankan community will continue to be rather friendly, supporting each other, and happier, of course, at the university. Thank you very much. Thank you, you for the such emotions which you give for us. You give for us a lot of positive things. We try to feel everything which you feel. Of course, it's not possible, but we try. Thank you. We know that it's real hard work which you do due to the such concert, such celebration, and I wish you to be healthy, to have good mood, and to be free from the negative things which spread in the world. Дорогие ребята, ломай. Вы слышали там, да? Спасибо большое за праздник, который вы подарили нашему университету, нашему городу, Республике Беларусь. Новый год повторяется. Я хочу сказать спасибо большое лидеру, спонсорам этого праздника, ребятам, которые каждый день в течение 2 лет готовили этот большой праздник. Это трудно, я знаю, как это трудно, но вы видели, что это очень красиво. Спасибо большое ведущим, которые учли пожелания и на английском, и на русском языке. Мы слышали звучание тамильского, сингальского,
На английском языке ребята говорили. Это здорово, они не забыли никого. Спасибо ректору нашего университета. Спасибо администрации, что они пришли на этот праздник. Это дорогого стоит. Я думаю, что увидев это действие, которое было на сцене, они, конечно, об этом расскажут своим родителям. И в следующем году, то есть в этом году, к нам приедет еще больше шри-ланкийских студентов, а может быть и вот представители других землячеств, которые сидят в зале, Индия, Мальдивы, Нигерия, они как братья, когда переписываются, говорят: «Брат, спасибо, что ты придешь». И я думаю, что в нашем университете будет калейдоскоп стран и студентов, которые приедут и будут прославлять наш университет, Республику Беларусь. Спасибо большое. Happy New Year! Спасибо за это добрые слова. И сейчас у нас символ благодарности для наш любимый декана и декан, вайс-декан. И не волнуйтесь, конечно, принц скоро найдет его принцессу. Посмотрим, как будет. Спасибо вам большое.